Ну что, мы поехали? Мы поехали. Я обычно медитирую и провожу ченнелинг. А, В позе лотоса. Это моя любимая поза для этого, потому что а, не знаю почему. Просто как-то оно настраивает. Но при этом иногда требуется больше заземления. Если вам в жизни, в принципе, нужно больше заземления, это очень хорошо. Поставить ножки, ну, сесть на стул и поставить ножки на пол. И просто прям прочувствовать то, как вы уходите. Да, я уже начала погружение немножко. Немножко дам инструкций. Это, в принципе, такая базовая вещь, работать с заземлением. Если что, кто не видел, кто не знал, у меня есть практика заземления, вы можете ее приобрести, а, которая как раз направлена на то, чтобы заземляться в тело, в реальность, в физику, да, не отлетать в мысли, не отлетать в энергии и прочие вещи. Так вот, ам, есть очень простой момент, когда вот как это в любой непонятной ситуации, когда что-то очень сильно происходит, очень сильно выбивает вас, можно прям сесть, поставить ножки на пол и прям почувствовать, как седалищные кости уходят вниз, как они опираются на стул, как этот вес переходит на стул, как бедра опираются на стул, как ноги опираются на пол, как все тело на самом деле частично на какой-то определенный процент, у каждого он будет разный, уходит вниз, да, опирается на землю и уходит вниз, потому что у нас опять же есть притяжение. Как же хорошо, что оно есть. Вот. И уже отсюда, и вы можете даже заметить, какие части тела в большей степени уходят вниз, уходят в пол, а какие в меньшей. Да, то есть вот верхняя часть, почему верхние чакры, они больше про отлет, а нижние чакры больше про заземление, потому что само тело, оно так устроено, что больше вниз уходит нижняя часть, как раз верхняя часть, голова, руки, оно все вот такое, оно все парящее, да. Вот, и очень часто этого не хватает жителям Земли, и очень часто можно просто воспользоваться вот таким вот двухминутным фокусом, или не двух, я не знаю, сколько я уже тут разговариваю за заземление, чтобы прям вернуть себя в тело, прям вернуть себя в реальность, в то, что происходит здесь сейчас, в момент. И очень часто именно с этого начинаются все медитации, с этого заземления, ощущения себя в моменте, ощущения а, направленности в землю. Почему еще вообще важно заземляться? Потому что мы проводим энергию, мы проводим ее в землю. Есть энергия, которая идет из земли к нам, и она питает нас, но при этом мы тоже питаем землю тем, что мы проводим космические энергии. И заземление помогает этому потоку идти свободно и не стопориться где-то в нашем теле или в нашей ауре. Вот. Я обещала без экспертного контента, да. Мгм. Как всегда. Теперь я замолкаю и пойду при вас буду медитировать. Вот. Инструкции я дала, просто наблюдайте за тем, что происходит. Вы можете тоже закрыть глазки и прям погрузиться в себя и наблюдать. Наблюдать, отслеживать, что чувствует ваше тело, что вы чувствуете в своей ауре, что вы чувствуете внутри себя, какие мысли приходят, какие чувства, эмоции приходят и так далее. То есть для очень-очень... Нет, не так.
Возможно, вам удастся почувствовать, что чувствую я, да, и какую медитацию в этот момент делаю я, и что я делаю, да, потому что вы в моем поле сейчас находитесь. И для того, чтобы, как я уже рассказывала на канале, моя энергия, она так действует, что она идет туда, куда нужно, вне зависимости от того, мы сейчас рядом с человеком или человек просто где-то на проводе висит.
Если у вас в какой-то момент появляются вопросы, вы тоже можете написать их в комментариях. Это будет интересно проследить, что же поднимается. Мгм. Мгм.